для конкурса. Дети читают стихи лабиринт.ру. Детский сад «Салют» номер 8. Стихотворение «Весенняя гроза». Федор Тютчев. Голенцев Семен, 6 лет. Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвяся и играя, грохочет в небе голубом. Гремят раскаты молодые, вот дождик брызну пыль летит, повисли первые дождевые, и солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный, в лесу не молкнет птичий гам, и гам лесной, и шум нагорный. Все стоит весело громам.